Здоров. Здравствуйте. Ну, камера хорошая, звук неплохой. эхо нет. А тут одни дети какие-то малохольные. Вам так сдается. Малохольные. Это у вас хорошая камера и интернет, Да нет, у вас картинка вполне себе приличная. А почему это у вас сдается? Да. Кто куда сдается? Кажется, значит. А. Вам незнакомое слово сдается. Сдается это русское слово, украинское слово сдается. Ну да, но я же говорю, сдается. Сдается. Давайте спробуем разом. Нужно говорить. Да сдается, нужно говорить. Давайте спробуем разум. Сдается. А вы что, с Украины? Что с Курской области. Хиба це на Укра... А, о. Хиба це на Украину. Самое интересное. А вы С... уже сбежали оттуда или вы еще там находитесь? Там, там. Пока, на этом... еще там, Пока да? Москву у спал, палома будут тут. К нам, к нам В Орел много приехал. А -а -а. Не-не-не. Бежать... Тысяч, наверное, тысяч, наверное, восемьдесят квартиры бежать... начали. Дорожать. В смысле, из Кур... Курска побежали? Из Курска? Или с... От вас, да, с Курска побежали. Нет, в Курске еще никто не бежит, вот в, в области бегут. Да что вы говорите, в ага, приедьте в Орел, посмотрите. В области бегут, а с самого ага. города не бегут. В Орел, в Орел приедьте, посмотрите. Зачем? Я бегут. лучше в Харьков, да, я, я, знаю, я знаю. лучше в Сумы поеду. А, ну такое дело. Ну, зачем? Это на любителя. Ну, конечно. Это на любителя. Ну, я же не идиот ехать к Пурину, который нас бросил. Который нас бросил и подставил под удар. Ну, ты представляешь? А как, да? А теперь мы еще вас имеем. Кто это? Я ж вот это на дачу переехал. Ну, мы. Вот орловчане. Орловцы. такие же орловчане? Орловцы. Вот, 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 я, вот, я, сейчас сдаю uh -huh. вот, свою квартиру, а сам на дачу переехал. Какой ты, нехороший человек, редиска. А еще цены взлетят, дачу сдам. поеду я тут вступил в РДК буквально позавчера. Теперь что теперь мне? Теперь мне ваши цены. О, чувак. правильно, чувак. Так это ты давай их гони сюда побольше, толпами. Кого? хоть заработаем. Курян? Да, эти да, курят. Так с тебя откат. Ну, с меня бутылка. Какая бутылка? <соединяющие> Какая бутылка? Откат <соединяющие> полноценный. Какой? Это. это ну как? мы ж пока еще в России. Это сколько? Ну, ну, в России еще. Ну. Заходи давай! Ну заходи давай. О. Ну. Почем по по хату сдаешь? Абсолютно. Ну так, дорого. Ну сколько дорого? Почем? Ну а как? Мне же надо просчитать откат. Ну как? Каж... Мало ли, а, вдруг, а, вдруг ты, а вдруг ты меня снимаешь? Слышишь, Обязательно. Знать, а ну а как же? Я докажу. потом докажу, что мы с тобой договорились. Ну а, зачем вот так? Ну, а как? Нет, а ты, нет, а ты нет, меня обманешь. Нет, я, я, я тебе сейчас курян сколько, пригоню. Сколько там кур, чего, курчан это. пригоню. Давай, гони, а да, ты меня а да, вот это кинешь. Так ты? ты так навалом. А, ты... Еще столько не приезжал. А, За а, такой а, короткий а, предлагал, гад, а? Вот посмотри. А ведь предлагал же откат. Для тебя, для тебя, для тебя найду местечко. Так мне не а, надо, не я не в не сумму дай. поеду. А, ты же говорил про сумму. Я ж не идиот. Так сумма, а что там? А что там суммы? Тепло. Сума, Украина. Благословенная земля. Родина моих предков. Что там, сильно херячат вас? Ну. Я так думаю, что сильно Ну и что, отодвинете Это война, отодвините. Это война. Еще, там, еще, еще километров на 50 отодвинете Не будут доставать Суммы? Да будут, будут, конечно Искандер 500 километров, конечно, будут доставать Будут Но все равно Украина победит, можешь не сомневаться А что ты сделал, что я сомневаюсь? Молодец, молодец, вот это молодец. Вот это ты молодец. Тут вот. Другой вопрос: доживем ли мы с тобой до этих Этого да. может не быть. Может, может, и не доживем. Тут ты прав. это вот хреново. А я бы станцевал а на ты. развалинах Кремля. А Б. Ха -ха -ха -ха. Хочется, да. Хочется. Я знаю. Понимаю. понимаю. Ну ничего. Поним. Не я так может быть, понимаю. братья мои. Я, я, если что, то эти все это я не поддерживаю. Вот эти вот действия все военные. А Крым чей? Чей ваш Крым? Чей ваш? Курский? Украинский. Украинский. Курский? Согласен. Согласен, согласен. Давай, батя, чтобы тебя в тюрьму не посадили. Так, ладно, давай. Давай. Привет. Добрый вечер. А, вижу государство Израиль. А я уже хотел, так сказать, настроиться на разговор с каким-нибудь серьезным русским. А оно ж нет. что а чем отличается разговор с серьезным русским от разговора с евреем? Серьезный русский это большая редкость. Ну, не, не знаю. Ну, такой серьезный русский, чтобы знать? Это человек, с которым можно выстроить беседу на родном для него русском языке. нас евреям можно выстроить беседу. На неродном на, для Но него русском, русском языке можно, да. Можно. Что есть, то есть. Можно. можно, да. Да. Ну вот, можно попробовать. Ну, давайте попробуем. Я из города Харьков. А вы? Я из Израиля. Но родился и вырос в городе Чернигов. А, ну, то есть мы с вами соседи практически. Ну, не совсем, ну не совсем, но если сравнивать расстояние от Израиля до Харькова и от Харькова до Чернигова, то все-таки Чернигов более соседский город, правда? Да, ну, одна земля. Ну, и Чернигов сильно потерпел в начале 22 -го года весьма сильно. Да и Харьков. Я знаю. Да и Харьков до сих пор. Знаю. У меня... Потерпая. У меня ну, мой, классный, мой классный руководитель остался в Чужирове. Я все время списывался с ней. Она мне рассказывала, конечно. А у меня наоборот ситуация. Моя классная руководитель живет в Израиле уже много-много лет. А я в Харькове. В каком городе? Она жила в городе последний раз. Господи, как же он называется? На какую букву? Вот или Х или Н. Хай, хай, хай. вот мне кажется, в Хайфе она долго жила. Последний раз я ее видел. последний раз я ее видел пять лет назад на 30-летие выпуска. Она приезжала в Харьков. Ну, Ханка это север страны. Ну, а я в Харькове. А я в Харькове. Вот у вас классный руководитель остался в Чернигове, а вы в Израиле, а у меня ситуация наоборот. У меня классный руководитель в Израиле, а я в Харькове. Я в Израиль не хочет переехать? Она, она в Израиле. Нет, ты лично. А, так у меня нет, к сожалению, кровей еврейских, которые могли бы быть подтверждены. Может, они, конечно, где-то и есть. И как бежен, как беженец. Ну, во-первых, я военнообязанный. А во-вторых, как я брошу? А во-вторых, -а -а -а, а -а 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 как я брошу свой Харьков? Да, ну, это неправильно будет Потому уехать. Ну, это и неправильно будет. Ты уже принимал участие в боевых действиях? Когда сюда лезли в Харьков русские, все принимали участие в боевых действиях, без исключения. Нет, я имею в виду... Нет, я, там, нет там... я не кадровый, я не кадровый военный, пока что я не призван в вооруженные силы. А какая у тебя специальность? В принципе? Техничное забеспечение. Ну, грубо говоря, спец. Нет, зампотех. Инфинесно. Инфинесно. У меня, мой одноклассник. Он всю жизнь занимался компьютером. Нет, если, а ты, а гражданс... Извини, если ты о Извини, если ты гражданской специальности спрашиваешь, что он. Я юрист. Я думал, ты про военную специальность спрашиваешь. Нет. А, вот так. Да? а военные обязаны, как, потому что ты... Э, я когда-то закончил военную кафедру, в... еще в советские времена. А где ты учился? Сначала в политехе Харьковском, потом в Харьковском юридическом институте. А в политехе? В партнере, в партнере, в партнере. Ну, сначала, Нач... сначала в политехе. Насколько я слышал. Я слышал, да. да, конечно, это вся, все. эти войны. А про Харьковский юридический институт ты ничего не слышал, да? Нет, я не слышал. Ну, в советские времена это была я... лучшая юридическая школа Советского Союза. Я не скажи не не то, что сторонник, я не интереса юридической области. А, ну, а, а, а кто ты по специальности? Размножена ты с тобой. Я, уч учитель, я учитель. Учитель чего? Математика, физика. У меня был шикарный преподаватель, учитель физики в школе. Шикарный мужчина был. Ну, в том смысле, что хороший учитель. Потом он э, стал работать в одном из харьковских высших учебных заведений, там преподавать физику. Очень, очень талантливый, как учитель был чувак. Ну, у меня не было такого талантливого, я считаю, учителя. То, что он умел подкалывать, да, но считаю, что его объяснение, его, скажем так, с тем объяснения была, в принципе, никакая. Вот. учителю математики я, конечно, обязан, я вспоминаю его очень часто. То, что он сделал, то, что он делал, тогда. да. Он еще был директором школы. Ну, вряд ли я сейчас вспомню. Помнишь, вряд ли я что-нибудь вспомню сейчас из ты математики. У него есть такое, что Масол. Масол? Ну, Харьковский, один из харьковских деятелей, да, еще советского периода. Нет, председатель Уч... Госплана Украины. Ну, он и в Харькове Виталий работал, но был. был. Ну, ну, наверное. И вот, я, он, его родной брат был у меня директором школы и вел у меня на семью. Чернигове. Да, в да, Чернигове. Ну, что сказать, наверное, это хорошо. Я... да, я ему очень, очень благодарен. За... И то, что я знаю, но в принципе, который он вел, так что он вел урок в напряжении. Я считаю, что да, так, так было и нам. А вот как говорите, э, войну эту развязали. По-моему, у этих развязали есть вполне конкретное имя. Нет, то, что именно конкретные есть, и это понятно кто и, и понятно зачем. У меня на этот счет тоже своя теория есть. Так. Интересно было услышать. То... Моя теория говорит о том, что... Любой человек, который находится у власти больше 10 лет, называется диктатор. Ангела Меркель? В принципе, ну, она же все равно выборная. Она что, было больше 10 лет? 16. 16. Ангела Меркель, Ангела Меркель три раза избиралась. Да. Но в демократической системе. Да. Но в, Германии же нет, в, Германии же, в Германии же нет прямых выборов премьер-министра, это же Парламентская республика. Нет, нет, понимаешь, у нее срок был 5 лет, грубо говоря, или сколько там лет. Не знаю. Ну, наверное, да. И после 5 лет, лет нужны объявлять выборы, и, так, и, так, и не она шла, как президент, она шла списком. Германия парламентская Если республика. Это парламентская республика. Да. Там президент это весьма номинальной власти обладает. Это список. Ну, это список. Как бы они голосуют не за конкретного человека, а за список. В этом списке первый была я. Вот список этот взял, допустим, 30 кандидатов. Ну, в целом, ну, в целом, 40, в целом я не, я, как вас зовут, извините, пожалуйста. Да. Стас. Стас. Меня Сергей зовут. Сергей, в целом я не стану с вами спорить. Нет. Больше 10 лет у власти, а тем более такой безграничной Это власти, диктатор. как у Путина, развратит любого, безусловно. И, и деформирует личность. У диктатора есть, есть проблема всегда. По принципу, чем бы еще заниматься? Ну, возьмем Сталина, да? Сталин. Возьмем Сталина сзади? Сначала... Да, берем Сталина. Значит, сначала была индустриализация. Не упрощайте. На самом, на, на самом деле, не упрощайте. Я понимаю, что вы физик, я понимаю, что вам необходимо э, все привести к как математику, к единому знаменателю, я чтобы. Знаменателю, да, да. чтобы дробь, чтобы считалась легко. Так. Но немножко не Но так. так. Было под... Знаете, как сейчас выглядит Слушай, ваш. Давай, ваш я... под... Стас, ваша тема. Я текст? расскажу, а потом. Ну хорошо. Sorry. Just a moment. Сначала была индустриализация, коллективизация. Потом было дикое вооружение. Потом была война. То есть было что делать? Потом надо выиграть войну. Потом восстановление родного хозяйства. Потом атомную бомбу надо было создать. А потом что? А потом он умер. А потом ничего. А потом он умер. Да, а потом что? А если бы он не умер, а потом что? А потом все. Не, а потом... Нужна еще одна да, война. Потом все сначала, да. Все по кругу. Да, нужна еще одна война. То же самое и здесь. Экономика просто, или он... Как, э, вставали с колен, допустим, встали с колен. А дальше что? Раком становиться надо. А нет, раком мы не можем становиться. В смысле? Это вот и называется. Есть такой спектакль, э, называется Бали Бойс. Mm. И песня такая есть Бали Бойс. Не знаю, э, не слышал. Таргет Лили. Таргет Лили. Бали Бойс. Мальчик Забияка. Вот он, значит, делает, э, э, делает, а потом нечего делать. И он упирается в войну. То же самое. В этом спектакле он захватил власть. Всех своих конкурентов грохнул. А потом что делать? Налоги поднял, все развалил. А что потом делать? А потом нужна война, как последний мобилизационный проект. То же, что и произошло в принципе. Все, что уже сделано, как бы, и потом последний проект. Но если, э, пользов... война. если пользоваться вашей методологией, то историю планеты Земля можно тоже пересказать примерно в таком же контексте. Сначала, а вот и Сначала Земля остыла. Потом появились динозавры, динозавры вымерли, превратились в нефть, пришли арабы, забрали всю нефть, теперь продают ее всему миру, как говорят в Одессе. А так оно так и есть, а что в этом противоречивого? Что, все просто, нет ничего нового в мире, как сказал наш э, пророк, наш царь э, Шлема, или по-русски Соломон. Нет ничего в мире нового. Все старое, Соломон, я вас удивлю, этом... Соломон это тоже не по-русски да. Так, э, э, это все уже подумано, придумано уже давно. Все старое по понятно, мире. Понятно. Я, э, знаете, э, как физик физику хочу вас спросить. Э, зависит ли скоро? Простите, чуть не спросил, вы рисовать умеете. Помните, как у Остапа Бендера? Киса, как художник художнику хочу вас спросить, вы рисовать умеете, да? да. Так я вас как да. физик-физика хочу спросить. Как зависит скорость падения тела от его массы? Как зависит скорость падения тела от его массы? А как она должна зависеть? По-моему, она не зависит. Все, больше вопросов не имею. Больше вопросов не имею. Абсолютно с вами согласен. Последний вопрос. Вы же, надеюсь, думаете, что Крым украинский, правильно? Я считаю, что да. Все, больше вопросов. Я сейчас, больше вопросов меня, не имею. Тут у меня такая, такая теория. <с не <с важно, кому преодолеть. Нет, не то, что важно в том плане, что сейчас это важно. Конечно, это важно. Но с точки зрения России, какого хрена? Какого хрена? Русские что, не отдыхали в Крыму? Да вы ж только что рассказывали, вы, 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 вы ж только что сам рассказали, какого хрена на примере Сталина и истории планеты Земля. Да, нет. Сегодня после того, что пришли русские, сказали нет, Крым не ваш, а Крым наш. Как я говорю, ребята, русские, какого хрена вы не ездили в Крым, вы не могли ездить в Крым, или что там произошло, что теперь, Крым? Теперь, должен теперь, теперь, вот теперь я не могу ездить в Крым. Я последний раз в Крыму был в 2013 году летом. Вот я теперь не могу это ездить. Я понятно, в да. И не, да, потому, что, не потому что не туда не мог не ездить по закону, а потому что у меня совесть туда не пускает поехать. Это вот и понятно. Но опять до того, как это все случилось, что русские не могли ездить в Крым, они туда не ездили. А лучше. Они там не а лучше бы стас. А лучше бы не могли. Вот я сейчас думаю, что лучше бы не могли. Да, наверное, да. Но они же ездили и, и по-русски там говорили и, и, и шашлыки свои жарили и все, что хочешь, там делали. Так я ж с тобою, ну, было, было. я ж с тобою, мешканцем Израильщины, и так само мешканцем Чернигивщины, уже 15 хвилин разговариваю російською паскудною тією мовою. Ничего ж нас не зупиняє? Да, ради Бога, ты можешь по-украински говорить, я прекрасно понимаю. Так я, ж про, так я ж про это и кажу. Да, я же, знаешь, в этом нет проблем. Но я вырос и учился в Чернигове. Конечно, я это взял. У меня очень много учеников здесь, в Израиле, которые владеют, владели украинским языком, как, не знаю, как ну, Но... моей ученицы. Она говорила просто как, как песня, как лира. Я просто вот заслушивался, заслушивался, когда она по телефону говорила. Я просто заслушивался ее речи. Причем она свободно говорила и по-западенски, и по-восточному. Нема никакой западенской, это все украинская мова, просто разные диалекты. Ну, как бы там другой немножко диалект. Диалект, инший, так. И, диалект и, инший, и другой. Ивано-франковский, диалект там немножко другой. ну, я только что разговаривал с хлопцем, который живет в Немеччине, который живет в Германии из Ивано-Франковска. Мы с ним разговаривали по-украински и прекрасно друг друга понимали, прекрасно. Да, но мне, допустим, я привык все-таки к в восточной деле мне тяжело воспринимать... воспринимать. Это, потому, это потому, что мы с тобой, Стас, учились в советской школе. И в Чернигове, и в Харькове, где я учился, да. школы советские были русскими. Да. Нас русифицировали целенаправленно и вполне с, с той схемой, про которую ты рассказывал про Сталина. В соответствии вполне да? с ней. Хотя моя супруга, она из города Бендеры, ну. а ее мама, ее мама, у нее корни из ивано франковска Ну так это и там, и там все равно это запад нашей страны. Ну, я вот смотрю фильмы, эм, старые украинские фильмы и старые молдавские фильмы. Карпаты. В принципе, Кавпак, он где гулял. Карпаты, Карпаты. Не-не-не, нет, -не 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 Стас, не, вот, вот лучше физика. Потому что э, Карпак народился в Сумах. И свой боевой путь. Парти... Он гулял он, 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 И свой, он, свой, кар... свой боевой Карпата путь он воевал. начал с Сумской области. Карпат. Ну он же в Карпатах воевал. Ну, в Карпатах тоже. Но боевой путь он начал именно с Сумской области. Был, безусловно. Я говорю, что рей... Карпаты. Это что-то такое между. Между Украиной и Молдавией, где-то что-то такое нет. Так они там, чем, они спрашивают, чем ты будешь платить? Гривнами. Ну, гривна же это на тот момент была украинская валюта. А лей, это были молдавские деньги. И где гривна, это, где гривна. это, где это в сорок четвертом году гривна была украинская валюта? Не-не-не, не, это я о фильме говорю. Ну, марки немецкие там ходили Но... на оккупированных территориях, нигде гривны не было. Не-не-не-не-не. Это фильм, это еще до того, это был был так. Ну, это ж пропаганда, Стас. Фильм еще до революции. До революционной. А, фильм. а фильм. я понял. Перепуталась. Занимайся И лучше, занимайся пошёл, лучше физикой. <свят> я, я, мы, с супругой очень много фильмов смотрим. В этом отношении киноманы. Нет, Не, ну это плюс. Это хорошо. Рекомендую посмотреть за двумя зайцами украинскую мову. Вообще меняется, э, вообще, э, я знаю, вообще я меняется фильм, восприятие я знаю, фильма. Да. Вообще меняется Абсолютно. полностью. Абсолютно. Вот маргиналом Абсолютно. выглядит именно Абсолютно. этот поликмахер, который пытается говорить на э, Суржике, лишь бы по-русски, ближе к, к русскому языку казаться. Вот он выглядит маргиналом абсолютным, когда фильм украинский. Э, но, но, но первая озвучка его была на украинском языке. На украинском, да. Потом его заставили перезвучить. Конечно, да, именно так. Вот это вопрос. Ладно. Я потом и да. Держись, Израиль. Спасибо. Стас. Удачи. Спасибо. Было да. И Украина тоже. Так и будет.